Артиллерист, который попадал по звуку кашля в окопе. Ему не нужны были бинокль и разведка. После обстрелов поле накрывал непроглядный туман из гари. Видимость – 0, все задыхались. Артиллерист Гришка в этот момент не смотрел, а ложился ухом к земле. Он различал врага по кашлю. Глухо – наши в блиндаже. Сухо – с надрывом – фрицы в открытом окопе. Полевой расчет никогда не ошибался. Когда командир кричал «Куда бить?», Гришка давал координаты вслепую. Туда, где сейчас перестанут кашлять.